Я не унесусь пред тобою. Ни твой приезд, ни твой укор не властны над моей душой. Знаем мы чужие с этих пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам. И так пожертвовал я годы твои улыбки и глазам. И так я слишком долго видел в тебе надежду, юных дней и сильных миг возненавидел, чтобы тебя любить сильнее. Как знать, быть может, те мгновения, что протекли у ног твоих, я отнимал вдохновение. О чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесной и силой духа убежден. Я дал бы миру дар чудесный, а мне зато бессмертный он. Зачем так нежно обещала ты заменить его венец? Зачем ты не была сначала, какую стала наконец? Я горд. Прости, люби другого, места и любовь найти в другом, чего б то ни было земного. Я не садила и с рабом. К чужим горам под небо юга я удалюсь, а может быть, но слишком знаем мы друг друга, чтобы друг друга отныне стану наслаждаться. И в страсти стану клять со всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтобы не любить, как я любил. Или женщин уважать возможно, когда меня ангел изменил. Я был готов на смерть и муку, и сильный мир на битву звать, чтобы твою молодую руку безумец лишний раз пожать. Не знав коварную измену, тебе я душу отдавал. Такой души ты знала ли сыну? Ты знала. Я тебя не знаю.